увидела синюю коробочку. Там у тебя коробка твоя. Я же говорю, синенькая коробочка красная. Леточка перевязанная. С письмами, что ли? Да. Так мама сегодня утром на помойку вынесла. В ней еще барахло всякое лежало. Бабушка! Бабушка, ты куда? Оденься, холодно! Алло. Да, привет, мам. Ушла. Куда-куда? За коробкой. Ага, за той самой. Реликвия, да? А я отдуваюсь. Мам, я к Ирке зайду поболтать напоследок. Когда через полчаса? Хорошо. Пусть сигналит. Да услышу, не глухая. Все, давай, пока. Успела. А то не успела. Кто-то покусился на святые мощи. Ба, ты что, в мусорке копалась? Нужен тебе этот хлам. Это не хлам, Марочка. Это ж память. Память. Понимаешь? Дедушкины. Я понимаю, если бы это были семейные драгоценности. Мурка. Правильно мама говорит, что вы с дедушкой того. И кроме мускалина ничего не накопили. Ни себе, ни людям. Уперлись в свою память. Тамара, ты так не смей про дедушку. Он тебя любил. И маму твою тоже любил. И что? Что нам теперь от его любви? Нет теперь ни его, ни его любви. Ничего нет. И двор тут ваш дурацкий. Память. Дурацкий? Память. И сарай память. Сарай память. И Мурка память. И Мурка память. Носишься с вами монстрами. Нормальные люди давно уже в суперхатах живут, а мы в воспоминаниях тусуемся. Слава Богу, переезжаем. Как объяснить глухому с рождения, как ночь глухому? Нежность виолончели, любовь грома. Ба, при чем здесь виолончель? Глюки, да? Понятно. Это стихи, Марочка, стихи. Короче, ба, замнем. Да, чуть не забыл. Через 30 минут подъедет машина. Грузимся и чао, фантик. Конец, маразм. Я уезд, будь готов. Всегда. Как мишень, камни,
сердце. Пули. Сердце. Сидеть тут. Ну, кошка, что ли, пропала? Не видел я твоей мурки. Ну, не реви. Найдется. Мурка. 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 Мурка, Мурка. Не отвлекается? Меня, что ли, боится? В подвал не должна бы. Там все дыры кирпичами заложили, чтоб пацаны не лазили. Послушай, а может она на чердаке? В самом деле, пойдем посмотрим. Вставай. Холодно вон. Гляди, посинела вся. Таким вот. Давай барахло подержи. Мурка, нет! Так. Это... Так это... Я? Ее? Это... Не я! Слышишь? Не я! Я не убивал твою Мурку, понимаешь? Меня самого здесь чуть не убили, а тут мешок этот лежит. Она даже и не шевелилась, не пискнула даже, понимаешь? Когда тебя бьют ни за что, очень хочется отомстить. Вот я и...
сил. Прости. Я правда не хотел никого убивать. Я ведь даже пауков не давлю. Хотя я их не очень. Прости. Это не ты, мою Мурку. Так вот я и говорю. Я ее только немного. Это ее дядя Петя. Форточку выкинул. А высоко? Что? Ну, летела. 7-го. Ну и дядя Петя. Он что, живодер? Нет. Мамин муж. Понятно. Ну, а кошку-то зачем? Гадила, наверное. Нет. Не любит он кошек. И детей тоже. И Мурку мою. Контуженный? А ты откуда знаешь? Я уж знаю. Не завидую я тебе. И Мурке твоей. Слушай, а что это мы тут сидим? Давай посмотрим, может она еще жива. Давай, давай, давай. Они, знаешь, какие живучие. Правда, это в мешке. Вот так. Ну ты артистка! Ты чего ж мне голову-то морочишь? Я же в самом деле думал, а ты... Эх ты! Да не было никакой кошки! Ты сам ее выдумал, кошку какую-то! Кого-то только кошки мурками бывают! А если не кошка, то и жалеть не надо, да? Дурак! И чего орешь? Я не ору! Ну-ну, полегче. Развоевалась, понимаешь. Дай хоть в углу-то посмотреть. Надо же, как настоящая. Никогда таких не видел. Она и есть настоящая. Ее бабка из Берлина привез. Потом ушел. А чего она без носа? Что, как дядя Петя допрашиваешь? Да нет, смешно же просто. Я ее лечила, понимаешь? Нет. Ее ранила, ну понарошку. А чем? Осколком? Да, я еще маленькая была. Думала новую вырастить. Вот селенкой намазала, забинтовала. За это ее дядя Петя выкинул. Сказал, что уродом в доме не место. Ну и куда же теперь ее? Опять ведь выбросит вместе с тобой. А я не пойду там. Как так? Мурочка, да? Как так? Не пойдешь. Не в Африке же. Да и стемнеет он скоро. Ну и пусть холодно. Замерзну и умру. Чудная ты.
Слушай, а ты отдай мне Мурку. Ты не беспокойся. Пусть у меня в кладовке поживет. Моя мама, она ничего не скажет. Она привыкла к хламу. Мурка не хлам. И не для кладовки. Слушай, а давай меняться. У меня вот тоже есть. Это Шурка, брат мой, ходил в армию, подарил мне. Я думал, он меня спасать будет. Всякое такое. Не помогает, правда. Но ты не думай. Он мне тоже не для игры. А зовут его Ротный. Он маленький. Дядя Петя его не заметит. А за Мурку не беспокойся. Не пропадет. Thank you.
ты рядом, и все прекрасно, и снег, и холодный ветер. Спасибо тебе, мой ясный, за то, что ты есть на свете. Спасибо за эти губы, спасибо за руки эти. Спасибо тебе, любимый, за то, что ты есть на свете. Ты рядом, а ведь могли бы друг друга совсем не встретить. Единственное, спасибо за то, что ты есть на свете. Как же долго я тебя ждал.